Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббил алямин, вассалату вассаляму аля расулиллах, амма ба'д. Иншаллах, у нас сегодня 13-й урок, и это будет о том, что сунна является толкованием Корана. Толкованием Корана, и при этом мы будем рассматривать ее достоинство в этом вопросе, в тафсире. И мы должны прекрасно знать о том, что сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является толкованием Корана, и при этом дает нам очевидные явные указания на то, что невозможно, например, в Коране наткнуться на эти аяты открыто, ясно. И при этом в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, указываются те вещи, которые ты одним первым разом прочитав не поймешь, пока не вернешься к сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И поэтому невозможно обойтись без сунны. Без сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалям, для толкования Корана, без сунны невозможно обойтись. Поэтому, кого бы вы не видели из известных ученых Ахль-Сунна, как Ибн Кафир, Ибн Табари и другие, они все ссылаются на хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, потому что Коран был ниспослан пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и он лучше знает значение и толкование тех или иных аятов в Коране. При этом сподвижники это все передавали. И также приводится от праведных предков о том, что Макхуль и Аузаи, рахимахумуллах, говорят: поистине книга более нуждается в сунне, чем сунна нуждается в книге. То есть книга нуждается в толковании из сунны, но сунна сама не нуждается в толковании из Корана. И это указывает на то, что сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, она является толкованием Корана. Но это не понижает статус Корана. Это всего лишь указывает на то, что сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является толкованием. И при этом мы должны знать еще положение сунны в отношении Корана. То есть, что она из себя представляет. Она представляет три вещи. Сунна в отношении Корана представляет три вещи. Первое, она может соответствовать Корану в точь-в-точь, да, и это мы приведем, иншаллах, примеры. Второе, это может быть, что она разъясняет общую, например, терминологию, общую вещь, он ее разъясняет, разжевывает и приводит тебе в открытом виде, да. И третье, это что? То, что сунна пророка может прийти с тем, что не указано, или же о чем молчит, например, аяты в Коране. В том, что не указывается в Коране. И на это, иншаллах, мы приведем краткий далиль, иншаллах. И первое, это что у нас? О том, что сунна соответствует тому, что приводится в Коране. Например, хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Буни аль-исламу аля хамс». Этот хадис приводится в Сахих Бухари. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что ислам был построен, или же ислам был основан на пяти. Это шахадатан ла иляха илляллах, свидетельство, что нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха, Мухаммад его посланник и раб, икамус саля, выставит намазы, ва ита'уз зака, и выплачивает закат, ва сияму рамадан, ва хаджул бейт ман истата илейхи сабила, да, и постится Рамадан, и совершать паломничество в Каабу. Этот хадис мы теперь услышали, да? А теперь давайте посмотрим, как это в Коране приводится. Аллах субхану тааля в Коране говорит: «Ва акимус салат, ва атуз закат, ва аркау ма'ар-раки'ин». Выстаивайте намазы и выплачивайте закаты. Из этого ая мы берем что? О том, что первый столб это намаз, а потом это второй столб намаз и закат. Про ля иляха илляллах там, альхамдулилля, достаточно аятов. Достаточно аят. Коран весь сам, каждая ая прям указывает на таухид, на ля иляха илляллах Мухаммад Расул. Просто мы здесь будем разбирать те моменты, которые являются действиями, а не только языком. Я айюхалладина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аля алладина мин кабликум. Этот аят очень известен. И этот аят касательно месяца Рамадан.
Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит: «О те, кто уверовали, поистине вам было предписано поститься, как было это предписано, как это было предписано тем, кто были до вас, дабы, может быть, вы будете богобоязненными». Аллах Субхану ва Тааля в другом аяте говорит: «Валиллахи аля наси хиджуль бейти ман истата'а илейхи». И поистине Аллах Субхану ва Тааля возложил обязанность людям, чтобы они делали хадж, тем, у кого есть на это возможность. Мы при этом, читая вот эти аяты, мы замечаем о том, что все то, что упоминается в сунне пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в этих аятах тоже указывается. И это указывает на то, что сунна пророка саллаллаху алейхи ва саллям соответствует тому, что приводится в Коране. Также и другие хадисы из пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, повелевает нам быть богобоязненными в отношении женщин и при не ущемлять их права и так далее, и относиться к ним хорошо. И этому соответствуют аяты от Аллаха Субхану ва Тааля в Коране говорит: «Ас-сурат ан-Ниса ва'аширухунна биль-ма'руф», и относитесь к ним хорошо. То есть вот так приводится этот аят, да. И это что касается того, что сунна соответствует Корану. Это второе, что у нас, это то, что сунна является мубайинатун лиль-китаб, то есть она является растолкователем, то есть разъясняет тебе, открывает, и в обширном виде тебе разъясняет сунна. Как, например, мы видим, что Аллах Субхану ва Тааля повелевает нам читать что? Намаз. Но в Коране ни в одном аяте не приведено, как читать намаз, куда поворачиваться, как делать омовение и так далее, и другие моменты, да? То есть все подробности, измельченные подробности, они приводятся в Коране. Но их растолковывает что? Сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И также имам Мухаммад ибн Наср аль-Марвази в своей книге «Сунна» так говорит о том, что я нашел все основы фараид. Это фараид, это что? Фараид — это деление наследства. Деление наследства. То есть как делить ее, кому сколько делить и так далее. Поистине не нашел, кроме как все это приводится в сунне пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, наиболее обширном виде. И при этом все то, что касается намаза, закята, поста, хаджа, сражений на пути Аллаха, все это указывается в сунне пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, подробно. Но в Коране, говорит, ничего такого нету, чтобы она подробно описывала. Как, например, имам Марвази говорит: «Инна ас-салата канат аля аль-му'минина китабан мавкута». Поистине намаз был предписан для верующих в определенное время. В определенное время Аллах Субхану ва Тааля предписал верующим намаз. Хорошо, а в какое это время? Как это читать? Сколько ракатов читать? Никто ничего не скажет тебе, пока у тебя сунна не будет. Если человек оставит сунну пророка, он никогда не узнает, как ему читать намаз. И поэтому сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, на это ясное толкование дает. И третье, это что? О том, что сунна приводит то, что не приводится в Коране. Или же на это нет явных указателей из Корана. Сунна при этом разъясняет это. Например, как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, запрещал жениться, например, женщине на своей дяде со стороны отца или же со стороны мамы. И этот хадис достоверен в Сахих Бухари и Сахих Муслим. Таким образом, мы, альхамдулилля, сегодня разобрали о том, что сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, является разъяснителем, толкователем все то, что приводится в Коране. И это опять же указывает на ее достоинство. Потому что никто не может разъяснять или же растолковывать книгу Аллаха, которая является откровением от Аллаха азза ва джалля, кроме того, кому было ниспослано это откровение. А это был пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, то, что он растолковывал, он это не растолковывал по своему желанию, но он это растолковывал по велению Аллаха азза ва джалля, сунной пророка, своей сунной, хадисом пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, который же является тоже что? Откровением. Субханак Аллахумма бихамдика, ва ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейх. Саллаллаху алейхи ва саллям, который же является тоже что? Откровением. Субханак Аллахумма бихамдика, ва ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейх.